তো এই এডিটটা আমি করছি এরা নিয়া। তো দেখা যাক এটা কিরকম হয়। সবাই সাপোর্ট করবা, প্লিজ সাবস্ক্রাইব করবা, যেহেতু আমি ছোট ইউটিউবার। তো চলো একলগে দেখি সবাই। 返しよ彼女が新たなる絆の戦士絆シルバー二階堂天理君だ 別に認めたなんていないぞ。これはあれだな。俺です先輩の好みは美人な少年の僕 В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, все твои обещания пустота. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Босиком по стопам, бегал так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделал последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не умрем. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания. Разбитая душа, и все твои обещания пустота. 大きな傷穴を塞ぐために何枚も何枚も何枚も何枚も何枚もなのにどうして簡単に剥がれ落ちてしまうんだ。美談を倒した。あれを見ろ。Thank you.